Вот где-нибудь дорогая женщина, можно ее сюда? Это... Вот ее попросить. Можно вас попросить? Будьте добры, а? Да, потому что вы... И вот еще, вот, еще чуть-чуть. Я вас сфотографирую и уйду. Кормушки нет. Сами на пушку пишут. Сейчас минуточку. Дорогие коллеги, доброе утро, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать на абсолютно новой площадке медиалаборатории ИГР, где на самом деле впервые проводится пресс-конференция. Надеемся, что этот опыт будет, так скажем, востребован и в будущем. И сегодняшняя пресс-конференция посвящена празднованию Международного дня защиты детей. И с радостью хочу представить вам наших сегодняшних спикеров. Это Юлия Дарна-Атгал, заместитель министра культуры Республики Татарстан. Также Ирина Дамировна Галиева, директор Республиканской детской библиотеки Республики Татарстан. Елена Хамидовна Булатовна, директор Казанского государственного центра. И Елизарова Давлешина, заместитель директора по развитию музея-заповедника Казанский Кремль. Но прежде чем передать слово нашим спикерам, я хочу предоставить его Ильнасу Фаизовичу Фазулину, главному редактору журнала «Ялкон» и непосредственно руководителю данной медиалаборатории на правах, так скажем, хозяина, так, чтобы он в формате короткого питчинга презентовал нам эту площадку. Добрый день, с вами СЭС. Всех приветствую на нашей медиалаборатории. Кейси бақалатызың медиалаборатория ойында Ялкынның видеопродакшнға кіші тұрған майданшығы болып тұрған. Соның үшін біздің әлі бұл площадкада, бұл майданшықта бірінші қатысушы үшіндей ұзын шара өткерілуіміз. Қадарында біз пресс-конференция форматында деп айтуым. Қадарында әлбетте біз мұнда өткерілген башқа шараларда түрлі студентлармен мероприятиялар, медиалабораториясының ашылышын, түрлі оқытулар өткерілген мұнда. Шуның үшін сізді мұнда шалуыма шатмын, әлі тағамын шаға болды деп ойлаймын. Һәм үрмәт, балалар өтпақ күні бұнайынан біздің енді айырымға бір күнге бағышланған шаралар болмаса да, біздің ел davamında бар бір яшөспірлерге ішлейбіз. Соңға көрі біздің даими рәвештә шаралар болып тұрады, даими рәвештә біздің проектлар башлап жібереміз, каналларны алып барабыз. Мисал үшін айтып кетем, біздің бүгінгі күнде 5 YouTube каналыбыз бар. Ялкынныкы şu YouTube kanallarda biz ondan артык проект тұрмышқа шығарабыз. Алар үшін әлбәттә şu медиа лабораторияның майданчыгын кулланылар, әле тагын bizning студиябыз бар. Һәм шулай әле урамда да біз төшерәбез тапшырулар. Һәм минем басым ясасын килә иде быелгы безнең зур масштаблы шарага, зур масштаблы проектка. Ул кичә блогер дип атала. Блогерлык турында әйтеп торуның кереги дип саныйм. Бүгенге көндә блогерлык ул үсештә актуаль юнәлеш. Бүтән үсмерләр, яшьләр үзләрен ничек тә булса блогерлык белән бәйләргә телиләр. Кемдер блогер буласы килә, кемдер блогерларны карый. Ягъни аларның тормышлары блогерлык белән бәйле. Безнең дә инде бу шәп блогерлык максаты беренче чиратта ул яшьүсмерләргә дөрес рәвештә блогерлык юнәлешендә үсәргә ярдәм итү. Аның өчен biz birinci etapta alardan arizalar çıktık, alarını topladık. İkinci etapta indi alarını okutu başlanacak. Bu masterclasslar ne iyun ayından o başlanar hem Ağustos ahırına kadar devam edecek. Masterclasslarının asılı ol nedir offline hem online şaralardan ibaret. Türlü zor popüler bloggerlar anda katlaşacak. Federal ko'lamdagi respublikaning eng popüler bloggerlar katlaşacak. Yani kızıklığı formatlar uzlaşacak. Bugün günde indi 200'den artıq ariza kildi. Demek 200'den artıq yaşösmür bizim bloggerlikta sınavlara dilek bildirildi degan söz. Hem tamam bir mühim üzünçəliğin etkilesin ki, elegi proyektdən o etnik yönəlişə bağışlanan. Biləsiniz, bu yıl bizim respublikada Milli Mədəniyyətlər yılı. Şu maydanda elegi proyekt başlandı.
һәм безнең шәп блогер проектында 5 төрле юнәлештә блогерларга 5 этник 5 милләт вәкилләр дип әйткәндә 5 милли блогер. Ул рус, татар, крәшен, марий һәм чуваш. Шуның өчен алар куратор буларак әлеге проект алып баралар. Барысы да безнең Telegram һәм ВК каналларында, Telegramда без алып барабыз үзебезнең актив рәвештә группабызны шуннан күзәтеп барып була. Бөтен чаралар турында үзебезнең барган җирләргә, сәяхәтләргә видеолар куябыз. Һәм мин сезгә хәзер күрсәтәсем килә бер видеоны безнең үзебезнең йөргән җирләрдән кыска гына ролик. Минут. Шундырак. Музыкальная подложка на самом деле отличная. У нас появились симптомы göster sözünüz olsa. Yok. Bütün göster sözler yok, шумная рахмет. Давайте тогда теперь передадим слово нашим спикерам. Юлия Ильдаровна, расскажите, пожалуйста, на каких площадках города 1 июня, куда идти родителям с детьми или детям с родителями в данном случае. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые журналисты, я очень рада вас здесь всех приветствовать. Мы сегодня расскажем о тех мероприятиях, которые у нас запланированы не только 1 июня, но и вообще в летний период, потому что, как известно, это каникулярный период, и от того, как будет организован досуг наших детей, многое зависит, в том числе и наше спокойствие как родителей. Я хочу в самом начале сказать огромное спасибо площадке, потому что мы уже второй раз в преддверии 1 июня проводим у вас. Первый раз мы познакомились с более юной детской аудиторией, сейчас нам предоставлена возможность подростковой аудитории. И очень здорово, что вы на своей площадке объединяете неравнодушных ребят, которые вместе с вами делают контент, который в последующем транслируют, и у них это уже получается как первый опыт, как своего рода профориентационная работа для того, чтобы стулья, которые сегодня есть, они уже не пустовали, а были все больше и больше журналистов. Но ребятам я желаю только удачи и в этом непростом и нелегком, скажем так, труде журналиста, потому что журналист должен не только освещать события, но он должен быть полностью погружен, и его багаж знаний должен быть велик.
Поэтому вам огромное спасибо за то, что вы делаете, и за то, что вы с каждым разом нарастаете целевой аудитории, и это для них интересно. Это очень важно и нужно. Теперь вернемся к 1 июня. 1 июня у нас... Да, давайте презентацию для того, чтобы было удобно. У нас пройдет в рамках года сохранения культурных традиций, объявленного раввинистом нашей республики, традиционно уже ставший 3-й международный фестиваль конкурс народных игр «Янфест» на площадке Казанского Кремля. Мы всех приглашаем, потому что через традиции, через игру мы постигаем себя. Также у нас будет фестиваль «Время детства» в Казанском Кремле. Представитель Казанского Кремля присутствует, она еще более подробно расскажет о тех мероприятиях, которые запланированы. Только одно могу сказать, о том, что все, что проходит на площадке Казанского Кремля 1 июня, оно ориентировано на семейную аудиторию. И в этом году, насколько мне известно, был сделан особый упор на то, чтобы люди приходили с семьями, с бабушками, с дедушками, с друзьями. И очень, это очень приятно, когда как можно больше именно семейных вот таких коллективов приходит на наши площадки. В этом году мы начинаем отмечание десятилетия республиканского культурно-образовательного проекта «Культурный дневник школьника». Это будет на площадке нашего Казанского цирка, сборная программа с участием таких же ребят, как, я надеюсь, у нас смотрят сейчас прямой онлайн-трансляции. Это ваши сверстники, можно сказать, которые занимались в нашей цирковой школе и теперь могут показывать свое мастерство уже как профессиональные артисты. Но более подробно об этом вам расскажет уже Казанский цирк. И также необходимо отметить, что у нас приезжает Максим Юрьевич Никулин, который на 6 часов вечера всех поздравит с тем, что мы начинаем уже отмечание десятилетия нашего культурного дневника, тот проект, который реализуется в республике благодаря поддержке Раисы нашей республики, Руслана Галевича Михановой. И с каждым годом он уже вырос за 10 лет, уже федеральный проект, и мы очень рады о том, что тот пилот, который зародился на нашей территории, в последующем был транслирован на федеральный уровень. Государственный музей изобразительных искусств 1 июня также предусмотрена обширная программа. И тут очень интересный момент о том, что мы запустили школу экскурсовода во всех, почти во всех музеях. И 1 июня юные экскурсоводы будут проводить экскурсию. Это также в рамках культуры для школьников, в рамках проекта. То есть любой желающий может записаться, пройти мастер-классы и после этого уже сам проводить экскурсию. Вот как раз то же самое представлено и на площадке нашего национального музея. Также необходимо отметить, что у всех ассоциируется национальный музей с одним только его филиалом, расположенным на Кремлевской. Но я вас всех приглашаю посетить все его филиалы, которые здесь перечислены, в том числе и съездить в музей Пешкова Максима Горького Красновидова. Это единственный сельский музей Горького, который есть на территории Российской Федерации. Он очень аутентичный, очень интересный. И у нас со 2 по 4 июня стартует Горький плюс. Это мероприятия, которые посвящены Максиму Горькому. В Театре кукол и кият у нас также предусмотрены программы, и у нас в первый показ «Страны чудес Алиса» пройдет для детей, участников специальной военной операции. Также Татар-Кишон приглашает всех на праздничное мероприятие «Детство слаще меда». Оно пройдет на открытых площадках, это для всех желающих. Регистрация предварительно не требуется. Мы всех приглашаем, будет очень интересно, потому что, как вы знаете, кино известное из искусств и самое доступное. В библиотеках у нас предусмотрены различного рода программы, которые не только 1 июня. У нас библиотеки изменили свою концепцию, как вы знаете, и детская библиотека, и юношеская, и национальная библиотека. Это увеличило поток, который приходит, и самое, что интересно, это увеличило и количество читателей. То
То есть если ребенок приходит на мероприятие, в последующем он заинтересуется и книжкой возьмет ее тоже почитать. Ждем вас всех на праздники, и также необходимо отметить, что культурные мероприятия наши учреждения подготовили не только 1 июня, но и, как я уже выше сказала, в рамках всех школьных каникул. Поэтому мы всех с удовольствием будем рады видеть. И еще то, что очень важно для нас, дорогие ребята, это если вы сможете оставлять обратную связь. То есть на каждом сайте нашего учреждения есть возможность написать, что вам понравилось, что вам не понравилось, потому что эта обратная связь делает лучше нас и наше учреждение, и мы сможем уже под ваши интересы подстраивать тот контент, который вам будет интересен, потому что мы работаем только для вас. Еще раз наступающим праздником, самое главное, всем здоровья, и мы очень рады и очень надеемся, что вы не только 1 июня придете в наше учреждение и получите эстетическое удовольствие. Спасибо огромное. Спасибо вам. Слово передаем Ирине Дамировне. Расскажите, пожалуйста, о вашей программе, которая подготовлена на весь летний период. Насколько я знаю, у вас будет и выездная библиотека, интерактивные площадки, также интеллектуальные клубы. Вот обо всем этом поподробнее, пожалуйста. Добрый день, рада всех приветствовать. Ну, как сказала Юлия Ильдаровна, конечно же, это один из главных для нас праздников, Республиканская детская библиотека. Она как раз работает именно с детской аудиторией, и мы работаем весь год. И, конечно же, это один из главных для нас праздников. В этот день у нас запускается очень много проектов. Непосредственно открываем проект «Библию лета». Это, конечно же, у нас стартует литературная веранда в парках, скверах нашего города, непосредственно «Континент» и «Белые цветы». Так что добро пожаловать, ребята, с 3 часов вечера до 17:00 мы всех ждем в парках. Также будут интересные программы, проходить интерактивные игры, квесты и всевозможные интересные встречи. Но в библиотеке у нас все лето, для нас это просто интерактивная площадка в рамках того, что все лето дети читают. Им дают большое количество книг, заданий в школе, и как раз по школьной программе они очень много приходят с большими списками, как раз берут у нас эту литературу. Также мы выезжаем в выездная библиотека, выезжаем в лагерь. Непосредственно 12 июня мы стартуем в лагерь «Мирас наследия», а также потом переезжаем в лагерь «Байти». И там также детишек, которые приезжают на каникулы, ждет интересная интерактивная программа. Ну и много-много интересного, конечно же, будет в этом году и в Кремле, также расскажу уже более подробно. Ну и на всех наших интерактивных площадках. Добро пожаловать. Передавайте микрофон. И, наверное, вот такой вопрос. При вашем включении, когда вы сказали, дают очень большой список литературы, наверное, у всех тут, сидящих, как я понимаю, родителей, так много расширились глаза. Действительно ли дети читают в летний период, насколько много читают, и, возможно, есть какие-то, так скажем, пути того, как можно их заинтересовать, проводятся ли какие-то специальные акции? Читают, обязательно читают, и очень много. Почему-то думают о том, что дети не читают, дети на самом деле читают. Сейчас у нас очень большой фонд в библиотеке новинок, книг, и очень большой фонд литературы именно по школьной программе. И, конечно же, ту программу, которую дают им задание в школе, они приходят с этим списком и берут эти книги, и с удовольствием их читают. Но также мы не только делаем книговыдачу в библиотеке, у нас очень много внутри проходит клубов, мероприятий. Соответственно, ребенок, придя за книгой, уже даже наш постоянный читатель, он также участвует в наших во всех клубных программах. И в эти клубы он также приходит, записывается, и данную литературу они также читают в наших клубах совместно. Приходит в семейный клуб, интерактивный клуб. Поэтому детям интересно сейчас приходить в библиотеку, поэтому дети читают. По статистике, помимо школьной программы, что дети, так скажем, к чему они предрасположены, к какому жанру литературы? Но очень много берут фантастики, конечно. Фантастики, и дети от 0 до 5-6 лет берут книги, игрушки в 3D, интересные форматы книг. Очень много берут такой литературы. А из татароязычных авторов? Татароязычные наши, я их очень хорошо читаю. Также и Тукаю читают. У нас работает татарский клуб «Семейный очаг». Также проводят мероприятия и встречу с писателями, и интересно рассказывают о татарской литературе. Поэтому дети читают. Спасибо вам большое. Эльмира Хаминовна, поподробнее, пожалуйста, про программу «Все будет хорошо», которая
откроет празднование десятилетия культурного дневника школьника. Добрый день всем. Программа «Все будет хорошо». Не зря мы стартуем ее именно 1 июня, потому что вот такое оптимистичное название и десятилетие культурного дневника школьника. Вот так все сложилось, что именно этот день у нас стартует большая, грандиозная, я считаю, танцевальная, цирковая, шоу, все, что можно сказать. Вообще, 1 июня для нас традиционный день, ведь цирк – это в первую очередь ассоциация с детством, а все мы родом из детства. И поэтому для нас это была большая честь. Программа – это совместный проект цирка Никулина на Цветном бульваре, нашего большого друга, и Казанского цирка. В программе будут участвовать не только артисты приезжие, как это принято, да, в цирке, также будут принимать активное участие выпускники и ученики нашей цирковой школы. Это очень большой прорыв для нас, это большая гордость, самое большое достижение, что мы показываем их уровень на уровне профессиональных артистов. И также не могу не отметить, это балет Казанского цирка, который мы наконец-то сформировали из ребят из Казани, в том числе выпускников и Института культуры, да, то есть были жесткие кастинги, но ребята прошли, и мы очень гордимся тем, что казанские ребята у нас будут выступать на уровне с именитыми артистами Московского цирка Никулина. Особенностью этого мероприятия будет еще то, что на премьеру этого спектакля приезжает Максим Юрьевич Никулин и будет поздравлять ребят и пожелает ему. Вот, знаете, у нас такая традиция, что говорит Максим Юрьевич, ребят, обязательно сбывается. Он потрясающий добрый человек, обожает свое дело. Я считаю, что такой человек, когда дает какое-то напутствие, ребята к нему прислушиваются, слушают, наверное, действительно все будет хорошо у них в этой жизни. Вот с такой программой, она у нас будет все лето. То есть мы хотим отметить, что для студентов по студенческим билетам у нас большая система скидок. Приходите к нам в цирк, мы вас очень ждем. А кроме студентов, родителей с детьми есть у вас система скидок? Многодетным, конечно, обязательно. Многодетным семьям у нас, по-моему, самая обширная система скидок в нашем цирке. Обязательно. Поэтому надо дышать. Лилия Елизаровна, слово вам. Вообще, на территории Казанской Академии ежегодно 1 июня действительно огромные площадки представляются. Насколько я знаю, в этом году будет еще обновленная какая-то концепция в присутственных местах. Да, все совершенно верно. Казанский Кремль традиционно 1 июня – это одна из флагманских площадок, наверное, нашего города. И мы очень рады будем увидеть детей с родителями, как Юлия Ильдаровна уже сказала, потому что для нас важно, чтобы приходили с семьями, чтобы приобщались к культуре и искусству с семьями. И 1 июня – это отличная для нас возможность показать все, чем богат и Казанский Кремль, и учреждения культуры нашей республики и города. Поэтому я сейчас расскажу о том, что мы планируем. Мы действительно в этом году немножко пересмотрели наш формат. Будут традиционные площадки около мечети Кул-Шариф, они всем знакомы, я сейчас о них расскажу, но главной площадкой будет двор присутственных мест, на котором мы делаем акцент в этом году, естественно, и всех приглашаем, кто еще не был во дворе. Мы уже с Казанским цирком все отрепетировали, уже детки к нам приходили, мы увидели, как классно заходит эта площадка, и поэтому мы все лето будем тоже проводить разные мероприятия, и всех еще раз приглашаем. 1 июня у нас программа большая, с 10 утра до 9 вечера. Это важно, потому что можно будет распределить свое время, можно будет прийти утром, можно будет прийти вечером. Тут карта Кремля с нашими локациями, сейчас я пройдусь по каждой из них в отдельности. Естественно, это Уенфест, Юлия Ильдаровна уже о нем рассказала. Наверное, не буду на нем особо акцентироваться, но это важная, традиционная тоже для нас история. В Казанском Кремле она проходит каждый год, и в этом году не исключение. Мастер-классы в открытой галерее Юнкерского училища, это и научные истории, интеллектуальные, это тоже очень важно для нас, поддерживать детей в интеллектуальных проявлениях, поэтому тоже галерея Юнкерского училища – это традиционная локация, на которую мы всех приглашаем. По времени, если я правильно помню, с часу до 2 или с часу до 3 мы ждем всех где-то туда. Школа дорожной безопасности – тоже история, которую мы с ГИБДД реализуем каждый год. Мы видим, какой популярностью она пользуется, потому что дети могут, помимо того, что они познакомиться с выставкой авто и мототранспорт, инспекторов ГИБДД, они также могут познакомиться с правилами дорожного движения, различные мастер-классы, игры. Классно, интересно, поэтому тоже ждем ребят.
Активности от Шаян ТВ, еще один наш традиционный партнер, в этом году не исключение, аниматоры, ростовые куклы, шатер, мастер-класс, танцевальный флешмоб. Программа от Шаян ТВ большая, интересная, будет классно. Союз Мультпарк, еще один наш партнер, тоже ростовые куклы, активности, мастер-классы по созданию анимационных фильмов, все это на площадке около мечети Куншериф. И дальше я перейду к этому фестивалю, который называется «Время детства», он пройдет во дворе присутственных мест. У ребят будет отличная возможность погрузиться в историю, то, что происходило несколько веков назад, и мы попытались переплести настоящее и прошлое, и нашим главным героем, проводником фестиваля будет Заман Абый, тоже такая отсылка к названию фестиваля. Что будет интересно? Будут мастер-классы от Центра ремесел Абый Сабы, это наши резиденты, они находятся в здании присутственных мест. Ребята смогут поучаствовать в мастер-классах и изготовить кожевенные изделия, будут активные игры с отсылкой к истории тоже. Ну и, наверное, то, на что мы делаем очень большой акцент и всех очень приглашаем, в 8 вечера у нас пройдет концерт юниор-оркестра Казанской консерватории. Для нас это очень важная и интересная кооперация, можно так сказать, потому что мы, во-первых, впервые протестируем площадку двора присутственных мест именно в рамках большого концерта. Ребята будут выступать около пруда, и это будет потрясающе звучать, потому что мы уже видели на репетициях, как это происходит, и, конечно, это имело колоссальный успех, поэтому мы всех приглашаем на концерт юниор-оркестра. 8 вечера. Спасибо большое. Давайте перейдем, уважаемые коллеги, к вашим вопросам. Наверняка они есть. Да, пожалуйста. Ну, видимо, да. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, будет ли еще что-то для детей мобилизованных? То есть в Акияте еще что-нибудь будет вот такого плана? Ну, вы же знаете прекрасно, что в Казани у нас существует программа по карте богатых. Почему я, наверное, говорю? Потому что Казанский цирк является самым посещаемым местом этой категории. Естественно, у нас, во-первых, в 13:00 состоится представление, там, где приглашены семьи мобилизованных, именно семьи мобилизованных. И также на 18 часов в рамках праздника десятилетия имени Кашкоренко также у нас семьи мобилизованных. Сухая статистика. На каждое представление у нас приходит порядка 50 посетителей, зрителей по данной категории, по карте БТР. Это только Казанский цирк. Конечно, как вы знаете, у нас в рамках постановления Кабинета министров еще до этого был приказ министра культуры о том, что все наши учреждения одного взрослого и одного ребенка до 18 лет и сопровождающего взрослого пропускают на все наши представления, на все наши спектакли, на все наши музейные мероприятия совершенно бесплатно. Там просто необходимо зарегистрироваться или прийти в кассу с документом, подтверждающим личность. Почему Эльмира Хамидовна попросила? Потому что на сегодняшний день самой большей популярностью пользуется Казанский цирк по той сухой статистике, которая представлена. Вот. А так, кроме Акията, у нас также в Казанском Кремле и в Национальном музее, то есть проводятся мероприятия и в зоопарке также для детей из семей мобилизованных. Спасибо большое. Еще повторяю, это не только акция 1 июня, это всегда, потому что мы социально ответственны, и мы очень рады, когда к нам они приходят, потому что и с каждым разом все больше и больше, и мы все больше и больше, и все лучше стараемся работать для того, чтобы было интересно, и приходили еще раз, и еще раз, и еще раз. Благодарю вас. Если есть вопросы, уважаемые коллеги, то да. Чисто татарское мероприятие Ладварна где-нибудь? Чисто татарское мероприятие. Ну, конечно, в Кореевском театре, в Тинчуринском театре, с учетом того, что у нас и там есть детская театральная лаборатория, которую вы, наверное, слышали. Они тоже представляют программы на татарском языке, и
не только 1 июня, но и в рамках 1 июня тоже. Но еще необходимо отметить, что мы, чтобы не замыкались только на территории города Казани, по всей республике, во всех культурно-досуговых учреждениях. У нас большая сеть их, и у нас также есть народные театры, и которые, поверьте мне, ставят очень интересные спектакли. Я всех приглашаю, призываю сходить на них. 1 июня приготовлена большая обширная программа, в том числе и на нашем татарском языке. Спасибо. Друзья, по Мосрону Тавбарджала Булрат в комплексе Туван-Аулын организуется 1 июня отдельная площадка совместно с редакцией журнала «Салават Купюре», где они делают тоже большую программу под названием «Балашан Бейрамы». Начало в 15:00, здесь будет и концерт «Салаватиков», будет работать большая ярмарка, праздничный концерт, в том числе с участием финалистов национального фестиваля конкурса «Балашан». То есть это вот такая коллаборация комплекса Туван-Аулын и редакции журнала «Салават Купюре». К сожалению, они здесь не представлены, поэтому, так скажем, о них тоже необходимо упомянуть. Уважаемые коллеги, если есть еще вопросы, то давайте, потому что у нас остается очень мало времени. Такой вопрос. Вот, очень много мероприятий, но, к сожалению, так скажем, мало где написано, во сколько начало, куда конкретно подходить. Есть ли какая-то, я не знаю, афиша, вот, где можно разово зайти и найти, вот, условно говоря, это вот для пап и мам? Ну вот у нас на сайте есть единая афиша по всем мероприятиям, для того, чтобы было всем удобно ознакомиться с сеткой мероприятий и выбрать то мероприятие, которое интересно и удобно для этого времени. Также я хотела бы еще отметить, у нас детская библиотека имени Роберта Мианулина, у нас проводится соответствующий конкурс с целью как раз популяризации национального чтения. Спасибо большое. Тогда мы очень попросим скинуть эту единую афишу нашим коллегам, так чтобы они тоже могли ее использовать в своей работе. Вопрос? Да, еще. Гульдан, если можно, еще чуть-чуть пару слов про Уенфест. Поподробнее. Да, хорошо. Уенфест – это история, которая зародилась в 2021 году. Это фестиваль традиционных национальных игр. Это вот как раз есть и татарские, и чувашские, и русские игры, и марийские, ну то есть всех народностей, которые проживают на территории Республики Татарстан. И не только сегодня у нас статус международного, у нас есть заявка с Узбекистана. Вот. И дети под сопровождением аниматоров ту игру именно народную, которую они посмотрели, изучили, которую в своих дворах, то есть мы проводили такую акцию о том, что во дворы выходили и на площадках, которые у нас сейчас отремонтированы в рамках программ, дети совместно со взрослыми, это и наше учреждение культуры, театрально-зрелищный и институт культуры, участвовали и завлекали в игры. И вот как бы вопрос, а дети читают, а дети еще и играют. И на самом деле это им интересно больше, чем различного рода гаджеты, потому что это банальные там наши и лапта, и там и классики, которые мы все играли в детстве, и вот то, что это сейчас движение возродилось, это очень ценно, потому что это объединяющее, то есть как бы любая игра – это игра с кем-то, и нашим детям, наверное, не всегда хватает вот этого общения, а в рамках вот этих игр они это общение получают, и у них уже целые свои команды, и потом в последующем у нас предусмотрен конкурс среди этих команд, и победители конкурса в прошлом году у нас выезжали с нашими кураторами на море, и также они посещали Союзный парк, который в Москве, на ВДНХ. Вот, поэтому всех приглашаем и с целью популяризации, то есть вы можете игру, народную игру, заснять у себя во дворе или у себя где-то на любой другой территории, разместить в YouTube-канале Татфульт-ресурс-центра именно с пометкой того, что это в рамках Уенфеста, и пройдя отбор, стать победителем и потом представить уже свою, иногда это не до этого малознакомую команду, познакомившись только в рамках игры, уже и стать победителем. Поэтому всех приглашаем и всех будем очень рады видеть. Спасибо огромное. Спасибо вам. Видимо, вопросов у нас больше нет, поэтому 1 июня все с детьми идем
прекрасное мероприятие, если удастся совпадить с работой, естественно. Вот. И желаем всем, естественно, деткам и родителям успешного летнего сезона, так чтобы все успели и отдохнуть, и дети, и родители. На этом мы завершаем нашу пресс-конференцию. Спасибо большое. До встречи 1 июня. Спасибо.